Похлопайте, кто боится летать. А похлопайте, кого бесят избитые темы. «Пошути про» — это шоу, в котором комики придумывают шутки на темы, которые видят впервые. А придумала их я, Катя Крыловецкая. Все, на этой сцене Саша Стук, похлопайте ему, пожалуйста. Сань, тебе тема? Ух ты, ёпта, блядь. Привет. Привет. Непривычно, да, что здесь кто-то еще? Молчи. О, уже есть. Идеальное преступление в средневековье. Любое преступление в средневековье почти идеально. Ну, то есть, просто оглянись вот так. Ни камер, ни отпечатков пальцев. Просто ебошь всех. Ну, там серийных убийц, я уверен, было до хера. Ну, как их никого не найти, вы понимаете? Да, просто колготки потом переодень вот эти. И не на голову даже. Не надо было колготки на голову надевать. Вот это были преступления. Банк ограбить. Пришел, они не позвонить не могут. Ничего, они просто беспомощны. Вас просто должно быть больше. На одного. Просто взял камень такой, о! Теперь я президент здесь. Да, я думаю... Средневековье, это когда рыцари были, да? Ну вот идеальное преступление, это, наверное... В чужих доспехах куда-то прискакать. И все, и все думают, что козел. Да. Да, доспех этот? Да, доспех. Все они раньше ненавидели, никто людей конкретно не... Они говорят, ну вот эти доспехи меня прям бесят. Да. Вот эти, на белых конях, которые... Идеально. Но я бы совершил... У меня до сих пор есть мечта, если я не добьюсь ничего до 40 лет, совершить идеальное преступление в Приднестровье. И в принципе это одно и то же. Реально, я думаю просто, вот я сколько жил, я не видел ни одного вертолета. А что ты хочешь сделать? И я хочу Сдвинуть просто немножко арендовать Приднестровье? вертолет в Молдове, прийти в банк, подняться потом на крышу и улететь. Они такие, нихуя! А я думал, ты хочешь немножко сдвинуть Приднестровье на пару метров. Так, ну давайте следующую тему. Когда узнал, что ты волшебник в 70 лет, и сразу такой тебе 18. Но ты Это же не просто... научился пользоваться волшебством. Не, ну ты не отупел же, не говорят, что ты тупел. В школу магии не ходил. Узнал, что ты волшебник. Ну, ты так всегда ходишь, проверяешь всякие штучки. Тебе надо в разные комбинации звуков. Ну, вдруг это магия. Прикинь, тебе никто не верит. А вдруг у тебя магия будет какая-то именно дебильная. Ты должен будешь там гуськом сначала 10 кругов пройти. И физрук такой, да-да. А прикинь, ты в 70 лет узнал и такой, я маг. И все думают, что ты просто с ума сошел. И героин из тебя сделали. Что? И героином сделали что? Ты узнал, что ты маг, и из тебя сделали героин. Блин, извини, что я переспросила. Я реально не услышала это. Когда узнал, что ты волшебник в 70 лет, ну я бы точно первый вот это вот, знаете, левитация для пениса. Вингардиум левиоса. Левиоса. Блин, ну Да. все изобретения из-за пениса, я уверена. Вингардиум левиоса. На веревочке оса. Я не знаю до сих пор, что это значит, но мой отец почему-то все детство говорил: колбаса, колбаса, на веревочке оса. И он почему-то оса, именно вот так говорит, оса. Я даже не знаю, про осу это или про что-то оса. А ты понимаешь, как это происходит? Я тоже от тебя Может, он это говорил, слышу. асап, всем мусора, типа. Я от тебя это тоже слышу уже раз 20. Будут какие-то дети, которые будут говорить, вот у меня был дядя Саша, он постоянно говорил. То есть у меня детей не будет? Говорил, молчи, блин. Так настроение испортить 70 лет. Ты что думаешь, я гадалка? Откуда я знаю? Да молчи уже, все, хватит. Какой-то, блин.
Саня, ты проверял, ты волшебник? Да. Как ты проверял, можешь показать? Не, ну, Вот стоял в комнате такой, классика начинается с Спайдермена. Ты всегда проверяешь. Ну, потом телекинез. Никто не тренировал в детстве телекинез? Ну, вообще больные. Просто садишься и копеечку. Кажется, что-то пошло. Ты просто уже, у тебя воздух заканчивается. Ну, или магия. Вот тоже так. Раз, и звезды. Мне кажется, я видела, как ты вчера Я вот так же сделал, сейчас повернулся на тебя и все равно ни одной звезды не увидел. У тебя, кстати, время закончилось. Буквально. Да, можно еще одну тему, 2 слова скажи. Можно. Пожалуйста, можно следующую тему? Дети-качки против карликов. То есть карлики против карликов. Недооценивай. Дети-качки. Это Дети-качки. дети-утки. Дети-качки. Ладно, дети-качки. А я видел, кстати, ребенка накачанного. Я ему завидовал в детстве. И им так отец гордился, они там всегда вместе. А сколько ему было лет? 5? Ему лет 9, и он уже такой, знаешь, с сиськами. Или не, это качки. Он просто жирный был. Дети с сиськами обычно толстые. Ну вот ты за кого бы болел? За детей качков. Не, ну дети-качки это тоже аномально. Не Ну да, тоже, тоже это странно, не если тоже, они прям не тоже, просто это аномально. Карлики это супер кайф. Ну, Да, я тоже скорее за карликов. А чё дети-качки вообще, кто их так раскачал? Куда они вообще лезут в драку с карликами? Это взрослые люди, надо уважение проявить. Вы со мной не согласны? Похлопайте, кто за детей-качков. А кто за карликов? ну, во-первых, давайте, карлики просто умнее. То есть детей-качков. Ну, дети, прикиньте, качки просто тупые. Ну, вот есть такой. А дети-качки, ну, это просто... протеин! Ну, они просто, тупые. Они, во-первых, половину себя перебьют. Ну, они не соображают, они не различают даже, это ребенок-качок или карлик. Ну, как они? А второе, это что? Ну, карлики реально, вот Ланнистер, очень умный карлик. В крепости вот эти с ключами. Им ключи доверили от сокровищ, блядь. Ответственные какие карлики. Ну, карлики разъебут детей вообще просто. Они же еще и мощные. У детей будет, знаешь, вот это вот... А у детей больше сил, как Они будто бы. протеиновые птенцы, это бройлеры, дети-бройлеры скорее. То есть от них пользы мало, они в 3 месяца только разрослись, блядь. И все, просто тупая кусок мяса. Ну, а карлик, вы видели, карлики ходят на единоборство. Одного карлика с единоборствами 100 детей-качков положит. Один карлик... А если это ребенок-качок, еще и карлик? Ну, это еще сперма называется какая-то. Ну, нет, ну... Ну, а он за кого будет играть? В смысле играть? Ну... В нашем интертейменте он за какую За команду? Францию. Не, ну честно, скажи. Кто именно? Маленький карлик, ну, ребенок-карлик. Он и будет за Ну, и он детей-качков. накачанный. Что? Он будет за детей Ну, он качков. карлик. Так он еще этого не знает. Ты думаешь, они прям сразу знают, что они карлики? Он судья. Ну, не предвзятый, Да, кто да, еще, да, да, он конечно. реально. Он не там, не сям. Он и детей понимает, и карликов. Еще и качков. Но вас баб все равно не поймет. Я в качка на секунду превратился, просто чтобы понять, каково это. Тупить жестко. Мы что-то не заметили, как ты на секунду превратился в качка. Этого не было видно всем остальным. Но одна мышца напряглась. Ну и давайте напоследок какой-то каламбур здесь отыщем.
Ну, дети-качки мы уже разобрали, да? А дети-качки — это утята, да? Утята против карликов. Вот давайте так чуть-чуть быстро. Утята против карликов. Против добрых карликов, которые так сильно такие: ой, какой хороший, ой! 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 Победил. Давайте похлопаем Сашу за Всё, эту спасибо миниатюру. большое, хорошего вечера. Фу. Давайте на сцене Настя Фомичева, похлопайте ей все, пожалуйста. Так, а что все ушли? Все ушли! А там драка, видимо, детей и карликов, видимо, Санек. Блин, я думала, им все понравилось на прошлом выступлении. Если бы трупы оживали по праздникам. Сразу видно, что Катя не мексиканка, когда писала эту тему. Блин, я смотрела этот мультик, про который ты говоришь. Да, очень нравится этот мультик «Моана». Клевый. Я думала, Король Лев. Блин, ну вот смотря в каком виде оживают трупы. Вот если бы все родственники ожили в том облике, которым они умерли, нормально. Но вот если они уже пооблезли, Поизносились. да, вот черви, я бы такая, ну, не. Блин, ну а типа, Ну, постой на пороге. в нормальном виде тебе было бы норм, если бы тебе все приперлись родственники. Понтий Пилат пришел. Я мечтаю, чтобы Понтий Пилат пришел. Ты прям на Новый год это загадывала. Да, я очень мечтаю. впечатлительна. Я очень в маленьком возрасте посмотрела «Мастера и Маргариту». Так вот и Понтий Пилат пришел. Вместо Дед Мороза. Не, если что, я, не загадывала, что Понтий Пилат пришел, потому что я, четко запомнила, что Воланд сказал. Никогда ничего не проси. Сами придут и сами все дадут. Это из «Брата», по-моему, 2. Да, Катя, да, сценарий Булгаков писал. Похоже просто. А вы знаете вообще, что есть у нас такой праздник, когда приходят к нам мертвые? Да? Да, это Пасха. Поэтому, вы не знаете, что на Пасху нельзя ходить на могилки, потому что в это время мертвые идут к нам домой. Получается, мы с ними разминулись. Нужно ходить на кладбище, на Красную Горку, которая через неделю или 2 после Пасхи. Тогда они точно там будут. А так вы просто пришли, что-то над костями постояли, там души нет. В этот момент. Блин, круто. Ты так круто в этом разбираешься, я прям немножко в ахуе. Я как будто даже Кать, что-то... а ты не смотрела 17 сезон «Битвы экстрасенсов»? Я там человека в багажнике нашла. В красной тачке был. А можно следующую тему?